Другим, не менее важным богом был Волос, или, как говорили на севере, Велес. И Перун, и Волос были настолько могущественными, что княжеские дружинники присягали им при заключении мирного договора с греками. «Если же не соблюдем мы чего-либо из сказанного раньше, пусть я и те, кто со мною и подо мною, будем прокляты от бога, в которого веруем, в Перуна и в Волоса, бога скота, и да будем желты, как золото, и своим оружием посечены будем». Антипод небесного бога Перуна, Волос, управлял Нижним подземным царством и в то же время был богом домашних животных и хозяйства в целом, скотьим богом, как тогда говорили. Культ Волоса связан с нитями, шерстью, волосами. Его представляли в образе змеи, это символ земли и богатства, или в образе медведя. Амулеты в виде медвежьих лап еще долго вешали в хлеву, чтобы уберечь скот от злых сил. Уже в конце XIII века автор «Слова о полку Игореве» называет древнего поэта-певца Баяна Велесовым внуком. О чем это говорит? Видимо, поклонение Волосу сопровождалось обрядовыми песнями. Во время крещения Руси идол Волоса тоже был сброшен в реку. В XI веке в Новгороде, Киеве и Ярославле на местах языческого поклонения ему были поставлены церкви в честь святого Власия.